Друзья, всем привет! В этом видео я вам расскажу о замене мотора, который накрылся у меня в, в Испании. Значит, предыстория такая. Значит, машина была в Испании. Э, в Мадрид ездил за рулем знакомой моей старшей дочери. Вот, и как получилось, он выехал с Мадрида. У него, говорит, загорелась красная лампочка давления масла он остановился, машина перед этим потеряла тягу, немного мощности, все, остановился, машину заглушил, уровень масла проверил, он мне там созвонился, я с ним по телефону все объяснил, достал щуп, уровень масла есть, все, говорит, а говорю, лампочка спросил желтым, говорит, или красным, говорит, не, красным, загорелась, стоп, ой, дрюк. Вот, и, и еще раз перепроверил уровень масла, говорит, уровень масла все на месте, в общем, решили машину тянуть в Мадрид на СТО. Я сам нахожусь в Польше во Вроцлаве, Мадрид от меня 2800 километров. Ситуация, конечно, довольно неприятная. Вот. И самое печальное, что проконтролировать на таком расстоянии, что с машины, как, до чего, ну фактически не предоставляется возможным. Значит, нашли автосос, приволокли машину в Мадрид, нашли там по интернету СТО. Ребята, которые вроде занимаются этими машинами, все приволокли. И в общем позвонили мне, сказали, что рассыпалась турбина. Я ребятам объяснил, что тоже наши украинцы, что я занимаюсь ремонтом этих моторов. Там как бы все понимаю, вопросов никаких нет. Абсолютно не хочу уничтожать там чьи-то достоинства или прочее. Но говорю, если какие-то есть вопросы, я с этими моторами сталкиваюсь постоянно. И говорю, проверьте, пожалуйста, перед да, тем, как понять, чтобы причину, из-за чего накрылась турбина, то есть турбина стала причиной того, что пропало давление масла, либо пропало давление масла, если следствием пропажи давления масла стала турбина. Ответ у меня был, конечно, такой, что мы свою работу знаем хорошо, мы знаем, что надо делать, то, типа не надо нам рассказывать, что, как и до чего. Но в итоге получилось, что поставили новую турбину, вот, по мере давления масла, давление масла 0. Ну, как бы, что и требовалось доказать. В итоге сняли поддон, сняли этот, получилось заклинить полностью масло насос. По какой причине мне это неизвестно, к сожалению. Прогребло вкладыши, прогребло вроде бы, как они там разобрали, сказали, компенсатором труба и распредвалы. Ну, то есть, последствия наступили довольно-таки печальные для всего мотора целиком. Вот, без ложной скромности ребята насчитали там этот, ремонтных работ на 3400 евро. Это кладыши шатуны кладыши коренные распредвал масло насос прочее ну и прислали еще и плюс мне всю фактуру выставили как бы предварительно этот, по, по этот оценку на испанском то есть я там еще сидел переводил вместо того чтобы написать на понятном языке еще и написали все на испанском вот я все переводил. меня конечно немножко у... расстроило во-первых ценник на запчасти весь был умножен на 2, на 2,5. При том, что я людям сказал, что я как бы мастер занимаюсь деталями, понимаю, ну о чем идет речь, вот. Ну, в общем, я недолго думая сел я в Туран и поехал на, на Мадрид. Вот выехал, это суббота была 15 августа выехал это где-то днем, проехал я за день. В Германию, остановился у товарища перед французской границей, переночевал. И потом на следующий день я уже выехал где-то полдесятого утра. Всю день, весь день я ехал через Францию. Единственное, что дороги красивые, очень Франция красивая. Я там ехал по этой А-75 магистрали. Вот этот красивый виадук проезжал рядом. Самый высокий в Европе мир называется. Вот. И к вечеру, там к 11 вечера я заехал во Францию, и где-то по 12 ночи я дотянул до Жироны, уже чувствую, что меня рубит спать, и отрубился в машине 2,5 часа, поспал, проснулся среди ночи, около 2 ночи, и дальше ехал до Сагунта, потому что в Сагунта было где остановиться. Приехал я в Сагунта, и... Это было воскресенье, и в Мадрид я приехал не в понедельник, а во вторник. Приехал туда на СТО, в общем, посмотрел, что с мотором, реально делать там, как они рели, там вкладыши подбросить, еще что-то, вау, вау, прогреб, прогребенный был, ну, то есть, как бы, скажем так, я бы такой мотор не делал вообще, от слова совсем, поскольку это даже не то, что риски, а это исключено там нормально, это вообще реально надо снимать, шлифовать коленвал, разбирать все, то есть это, при том, что мне предварительно назвали цену 3-400 евро, с ребятами я поговорил, конечно, говорю, не совсем, говорю, мне приятно, конечно, говорю, от вас озвучивать такие Слышат такие ценники, никто не просит сделать там бесплатно или прочее, но когда я там, допустим, знаю, что запчасть, там, стоит ее розница 100 евро, и тебе ее пишут в счете там, 220 евро, как бы, ну, это, мягко говоря, неприятно. То есть, знаете, как попался, я, допустим, таким не страдаю. И второе, если у меня там, допустим, приезжает автомобиль с такими глобальными ремонтами, ну, если бы была зеркальная ситуация с моей стороны, я бы человеку просто разобрал бы, поставил бы диагноз и сказал бы сразу, ищи другой мотор или продавай автомобиль, вот. Э, ситуация стала для меня под знаком вопроса, то есть машина 2800 километров от Польши, притянуть ее автососом к себе, я смотрел где-то минимум по тысячи евро будет стоить, И просто ее сдать на металлом металл, тоже жалко, это Шкода 2006 года, мотор 2 литра ТДИ, э, на насос форсунках, ДСГ в такой хорошей комплектации, с ксеноном, с э, этим. С климат-контролем тонированный. Ну, в общем, с, фактически на таком, на 17 хороших дисках с резиной. То есть отдать ее просто на металлолом за какие-то 200-300 евро. Жалко. Искать что-то в Германии, допустим, еще какую-то машину с этим тоже в принципе не все просто. И поэтому э, данная ситуация была, она в любом случае была минусовая. Только надо было найти выход с наименее жирным минусом. Вот. Э, поэтому я сказал: ребятам, все, мы ничего не делаем. Я просто-напросто буду искать мотор и привезу вам в сборе мотор, переставить этот мотор. Ну, на этом мы все как бы порешили. Пробег на машине на момент этого происшествия будет 292 971 километр. В принципе, машина ездила без нареканий. Почему это произошло, заклинил масло насос, для меня это остается загадкой. Вот, но что произошло, то произошло. Я по объявлениям сейчас из Испании посмотрел, обрадовался, что мотора, в принципе, пеньков полно продается. Это блок с головкой в сборе. Ну и в предыдущем видео я рассказал, как у меня происходила покупка бывшего мотора. В общем, закончилось все тем, что я вернулся в Польшу самолетом. Туран остался там в, в Испании. Вот. И нашел я... У меня там еще в Польше одна машина, еще одна Шкода есть. Вот. Нашел я мотор. В Быдгище поехали мы с, мы, с, мой знакомый приехал ко мне во Врослав, э, тоже с нашего факультета такой парень, мастер с большим опытом. И мы, в принципе, договорились, что возьмем на мотор, поедем вместе, может быть, найдем место в Испании, где можно будет просто забрать машину и самим переставить мотор. Нам это бы заняло там полдня там, с э, перекурами, кофе питьем и прочим. Вот. Э, мотор мы загрузили, Выехали мы вместе уже в конце августа. Это уже дело было 29 или 30 числа, точно не помню. В дорогу тоже мы проехали там весь день по Германии, приехали уже там в ночью глубоко. Заехали во Францию. Город Мюлюс заночевали там. На следующий день опять ушел весь день на дорогу по Франции. То есть путь не ближний до... С Вроцлава до Сагунта, это где-то там, э, смотря какими дорогами ехать, там разными маршрутами, там, то есть где-то порядка 2,400-2,500 э, э, километров. Вот. Приехали мы в Сагунта, благополучно добрались, и потом уже мы на его машине поехали на Пассате, б 7 вот, и потом уже мы взяли, мотор был в багажнике, загруженный, поехали, приехали в Мадрид. Мы в Сагунта поискали, где переставить мотор, так никого не нашли, там обратились к Сергею права. он там говорит, ну, говорит, у них там место, место занято. Но вопрос был еще такой, что с Мадрида в Сагунта переволокти машину, это еще дополнительные расходы тянуло за собой где-то порядка 400 евро. И поэтому остановились на том, что мы, наверное, это будем делать в Мадриде. Приехали на то, где стоит машина, но в общем, в силу того, что... Были определенные трения, значит, с ребятами договорились более-менее по цене, оставили мы мотор и вернулись обратно в Сагунто. И через два дня ребята позвонили, сказали, что машина готова. Мы сели в скоростной поезд, хороший такой с Валенсии до Мадрида, 300 км в час метели, это интересно такой экспресс. Вот приехали мы в Мадрид поставили уже ребята мотор, собрали все. И конечно, тоже есть нюансы. Травили с кондиционера фреон, был у меня кондиционер заправленный. Крышку чуть, чуть поломали. Ну, это уже дело такое. Суть в том, что мотор, в принципе, бушный оказался хороший. Запустили, все работает как часы. Я на этот мотор, когда его привез, я на него купил маховик отдельно под двумассовый под коробку ДСГ, поскольку 290 тысяч уже было, никто туда не лазил, коробку не снимал. Вот. И задний сальник коленвал поменял, новый ремень ГРМ поставил, все, то чтобы уже туда не лазить. Вот. Собрали мы на этой машине, благополучно вернулись в Сагунта. Вот. Мотор я приобрел этот за 3400 злотых, где-то 850 евро. Ну и установка мотора в Испании стоит замена где-то 700-800 евро, чтобы, друзья, вообще ориентировать для себя. И к чему я все это, друзья, говорю? Это такое, что в моей жизни это произошло первый раз, когда у меня, во-первых, так глобально накрылся автомобиль, еще и кто знает, где от, в этот, от места обитания. Вот. Если у вас какие-то есть такие, дай бог, чтобы вы не ломались, ездили, путешествовали. Ну, то есть следите за машинами, что у вас дороги глобально ничего не произошло. И второе, если у вас автомобиль не сильно так далеко от дома, и у вас есть дома проверенные мастера, Друзья, машину на лафету и волоките домой. Вопрос в том, что я вам скажу, если бы мне начали там делать двигатель, то есть, во-первых, цифра была бы сумасшедшая, как бы сделали, точили бы вал, не точили бы, вкладыши поставили. То есть я, ну, по той ситуации, что я видел, я понимаю, что я бы уехал от Мадрида, скорее всего, что недалеко. Вот. И представьте, вы там делаете, вываливаете такую круглую сумму, выезжаете на машине, у вас накрывается мотор опять. Вам возвращаться, опять ловить автосос, останавливаться где-то в гостинице, добираться. То есть это геморрой просто приличный. Это благо, что у меня там была возможность какие-то еще возможность работы, запасная машина есть не одна под этот, что можно приехать, то есть эти комбинации провернуть. Если что, польза, конечно, да. Дорога сюда 2800 километров далекая, но ну, мы в принципе проехались. Лето тепло, мы покупались на море, хорошо отдохнули, погуляли, посмотрели Мадрид, Валенсию, то есть совместили полезное с бесполезным. Поэтому нарекать особо не не могу сказать. Ситуация сама по себе, конечно, такая щепетильно было, особенно когда стоял вопрос покупки мотора, как с мотором там получилось у меня ситуация, сначала там пенек не тут продали. Большие, конечно, переживания были за бушный мотор, как он себя поведет, то есть риски были довольно-таки высокие, и любая ситуация усугубление его волокло бы за собой значительные финансовые расходы в дальнейшем. Но, слава богу, все получилось, мотор собрали, уже на сегодняшний день мотор этот прошел почти 9000 мотор сухой масло не берет работает как часики запускается все тут -ту -ту, слава богу вот назад мы с другом моим вернулись на его же машине шкода осталась в испании мы вернулись э, опять красивой дорогой мы поехали через Андору через Пиренею это дорога сама по себе очень незабываемые впечатления красивейшие горы Граница между Испанией и Францией просто едешь и Глаза просто разбегаются от, э, от тех видов, которые просто даже телефон и этот не передаст. Вот. Поэтому получили массу в принципе, впечатлений. Э, вернулись мы назад. Франция, Германия. Поехал мой товарищ он приехать заехать в Братиславу. Вот. В Братиславе мы с ним расстались. Вот он меня сгрузил дальше. Я уже... За мной приехали на моей машине с Вроцлава. Забрали. Я вернулся обратно. И как бы... И все. Суть этой всей истории, друзья, такова, что во-первых, по бушным моторам, по ремонтам, по этим. То есть, если у вас такая ситуация, не дай бог, чтобы вы ездили далеко, путешествовали и прочее, но если у вас какие-то ремонты, еще что-то, то есть, всегда взвесьте э -э риски, оцените. Ремонт, приволокти машину, оставить, сдать на металлолом, купить другую. Все это оцените. Потому что я вам скажу, вот мне сказали, турбина, все, мы меняем турбину. Казалось бы, то сейчас турбину поменять, машина Я уже сразу знал, что замена турбины ничего не даст. Уже в душе я понимал, что ну, из практики, я вам так скажу, турбины просто так не накрываются. Хотя там, говорят, люди, говорят, турбина там 150-200 тысяч ходит, это, друзья, из разряда. Ну, не то чтобы миф, у меня много машин, которые турбины, я знаю, были родные, отъездили 300, там и 400 тысяч, и ко мне приезжают. Поэтому я понимал, что турбина, скорее всего, что следствие. По какой причине рассыпался маслонасос, заклинило его, не могу сказать. Мы, в общем, когда с, с Испании, с Мадрида забрали Шкоду, загрузили туда бушный мотор, этот со Шкоды. Вот с него там много полезных этих насос форсунки, там коллектора, турбина, поддон. Ну, турбину купили новую, поставили, естественно, нашу. В общем, э -э -э генератор, компрессор, кондиционера, все. Мы вернулись в Сагунта. В Сагунта я подъехали мы к человеку, там, к испанцу одному на СТО, попросили у него инструмент. Мы разобрали, я блок, с продернутым коленвалом. Этот я его снял головку. Головку я забрал, все упаковал. Я просто уже не стал это все изучать. Не было возможности времени и сил. Блок я отдал человеку этому, который придаст инструмент, на металлолом заберете. Он забрал. Поэтому э, точно все изучить, почему произошло, от чего накрылся масло. я с такой в своей практике не сталкивался. И для меня это остался вопрос открытый, загадка. Ну, что случилось, то случилось. Говорится, камни железа ничего не стоят ситуация это показала то, что э, если хочешь что-то сделать хорошо, сделай это сам, тем более если касается мастера. Вторая ситуация, что в принципе вы нигде никому со своими проблемами не нужны, то есть подход у людей, если кто-то там приезжий, значит, надо все умножить на 2. Это, конечно, тоже для меня было неприятно. Все-таки, как бы, коллега, если бы зеркальная ситуация была, так бы у меня... Я так стараюсь там людей не глушить, там делать все на совесть качественно. Если работы какие-то не могу делать, я людям прямо говорю, это не в моей компетенции, или я туда не залезу. Если у людей какие-то работы дорогие, которые реально превышают стоимость машины, я об этом людям говорю, потому что мне есть работы, которые я сделаю людям за те деньги, которые люди готовы заплатить. И эти вложения будут целесообразно относительно стоимости машины или произведенных работ, но если машина там допустим за 1000 евро и на ней там ремонта на 3000 евро то я просто людям об этом говорю, что продайте этот автомобиль, за сколько его заберут купите другой более целый, вам это все будет дешевле, чем вы сейчас у меня оставите тут какую-то сумму, поэтому эта ситуация была для меня очень показательная вот, ну что есть, то есть и на будущее конечно если у вас какие-то случаются вещи в дороге Оценивайте свои риски, и машину старайтесь, если куда-то ездите далеко на дальники. У меня то в принципе машины все в нормальном перебранные стартера, генераторы, ремешки, там все это дело я стараюсь за этим следить. Технически это шкода вообще в идеальном состоянии, то есть по ходовке, по тормозам мне ее реально просто отдать на металлолом было, ну не то чтобы жалко, а очень очень жалко. Поэтому было принято решение все это дело провернуть. Вышло, оно, конечно, все это круглую копеечку с дорогами, с покатушками. Ну что сделаешь, в принципе, нет такой плохой ситуации, которая не была бы хуже. Если вам достаточно жизни лимон, то сделайте из него лимонад. Мы проехали, получили много приятных впечатлений. От моря, от дороги, от всего. И поэтому и слава богу, с машиной все получилось. Все нормально. И этот... Поэтому, друзья, не ломайтесь, катайтесь, путешествуйте. На этом у меня, друзья, все. Я всем желаю удачи в ремонтах, в путешествиях. Всем пока и до следующих видео.